Стихи не иссякают про войну. Их пишут воины и юные поэты. Я не писал на тему эту и перед кем-то чувствую вину. А что писать? Я не ходил в атаке, не мерз в окопах, не взрывал мосты, не рвались в кровь меня немецкие собаки. Я не снимал ночами их посты. В 42-м, как продолжение драмы, пал под Москвой, бумажку принесли и слезы. Вслед за голосящей мамой у нас, непонимающих, текли. Нас было пятеро, когда война настала, и мать, безграмотная прачка, детка своей, с утра до ночи гладила, стирала по-новому за 27 рублей. Мне помнится, как мать еду делила картошки, остав из щегунка, и как по капельке в руках у нас солила картошку узловатая рука. Как после школы старшей сестренки, стремясь успеть все до ночной поры, прополоскав злосчастные пеленки, ревя, тащили груз из-под горы. Не помнится, как я ходил под паском, разутый и раздетый в холода. И если честно, то война для нас негласно тянулась еще многие года. Так что писать? Я не ходил в атаке, под пулями мне не пришлось бежать. Не рвались в кровь меня немецкие собаки. Нет, про войну я не могу писать. Спасибо.